Просто зараз у нашому прямому ефірі, як ви бачите, Роман Світан, військовий експерт, полковник збройних сил України у відставці. Роман Григорович, щиро вам вдячний, що знайшли час. Радий бачити. Вітаю! Бажаю всім здоров'я. Вам теж. І от питання одразу, як то кажуть, не втрачаючи темпу. І це інтерв'ю начальника авіації командування повітряних сил збройних сил України Сергія Голубцова. Ну, насправді, це інтерв'ю дуже багато виникло питань. Дуже багато розголосу у нашого суспільства стосовно того, що винищувача F-16, які ми так чекаємо, частина з них залишиться за кордоном України. І от тут дуже хочеться, тому що ми живемо в такий час, погодьтесь, Роман Григорович, коли дуже складно розрізнити правдиву інформацію і від інформацію, від фейків від, від того, як Російська Федерація розганяє в потрібному для себе руслі інформацію. Хочеться вас запитати, от те, що не всі. F-16, будуть знаходитись фізично на території України. Це взагалі нормальна практика, як ви гадаєте ну, однозначно. Дело в тому, що часть самолетів надо оставлять на базах. На базах там де їх можуть обслуживать во первых заменять їх. Причем та тобто, часть, которая остається на базі, допустимо, ну, говорю, допустим, база там в Румынии, На этой базе находится определенное количество самолетів. которые будут заменять те борта, которые будут уходить на ту же румынскую базу для проведения регламентных работ. Есть определенный самолет, надо обслуживать обслуживать разные уровни обслуживания. Есть рабочее обслуживание, то есть послеполетная, предполетная, межполетная подготовка. Это, это занимаются, допустим, инженерно-технический состав воинских частей при выполнении боевых задач, а есть серьезные работы, уровня регламентных работ с определенными узлами агрегатами самолета, которые производятся на серьезных авиабазах, и там, где есть вообще авиационные заводы. То есть и по-другому эти самолеты не могут обслуживаться. То есть они, каждое действие строго регламентировано по количеству налета, по часам налета, по выполненным задачам и так далее и тому подобное. Потому часть самолетов однозначно оптимально оставлять на базах европейских, часть, которая будет выполнять боевую задачу, она будет выполнять ее на наших аэродромах. Потом они будут просто меняться, то есть будут постоянно сменные борта, так называемые, исходя из того количества летного состава, который у нас будет находиться на территории Украины. То есть в этом смысле вообще проблем никаких нет. Грубо летчик утром запускает самолет, который надо поставить на регламентные работы, уходит на нем, то есть летит, перегоняет его в Румынию, да, дальше садится на другой самолет, который там стоит, возвращается обратно в Украину и выполняет дальше полетное задание, уже боевые, боевые задачи. То есть получается без лошадных летчиков, ну я образно так говорю, то естественно не должно быть. Вот в таком режиме это все будет и проводиться. Я хочу подчеркнуть, вот интервью Голубцова давно уже ожидаемо. То есть у нас есть, ну сейчас это называется начальник авиации. Раньше это был командующий военно-воздушными силами. То есть еще до 2004 года, пока ВВС не развалил Кучма, создали авиацию, переподчинили авиацию ПВОшниками. У нас сейчас есть такие моменты, связанные с управлением. Так вот, Давно ожидаемое вот этого боевого летчика, это бывший комбриг одной из бригад, номера не буду называть, но он летал и летает, продолжает летать на боевых самолетах. То есть это боевой летчик, который прекрасно понимает все механизмы, все тонкости и выполнение боевых задач, и в том числе и обслуживание самолетов. Поэтому, еще раз повторюсь, давно ожидаемое интервью. Вот вы, если есть у кого возможность, найдите его, и у кого есть интересы, прочитайте. Там, да, оно обширное, но там проведены и подчеркнуты все нюансы, связанные с заходом F-16, причем разложено по полочкам ровно Это так как это могут делать именно летчики авиаторы. То есть без каких-то парадных реляций, без каких-то ожиданий, называется, чтобы потом не разочаровываться, лучше не очаровываться. И вот он четко разложил все нюансы захода F16 и их применения нашим летним составом. Це действительно так. Повністю погоджуюсь. Дуже приємно, що бойовий льотчик дає чітку інформацію Чітко по факту про те, що взагалі відбувається, і дуже важливо, коли ти читаєш це інтерв'ю, розуміти головну суть, погодьтесь, а не одразу там щоб. Звертати увагу на певний розголос від людей, які зовсім не в темі, тому дуже вам вдячний за те, що от акцентували саме на цьому уваги. Роман Григорович хотів би з вами ще вот про що поговорити. Ми дуже давно і з вами в ефірах обговорювали, як нам потрібні ті самі F-16, Чекаємо, от, от от вже нарешті, і так далі. З іншого боку, якщо вони нам потрібні, потрібні Україні, то відповідно F-16 це стане одною з головних. Ну, прямо скажемо, цілий ворога. От не розкриваючи, можливо, усіх деталей, тому що я чудово розумію, що ми живемо у військовий час. Але тим не менш, а у нас є чим захистити? Як захистити ті самі f 16 довочікувані, коли вони опиняться вже в українському небі безпосередньо є дві локації опасності для цих самольотів. Угу. Перша локація наземна. могут достать россияне всеми средствами поражения, имеющие боевой радиус, который может достать до места расположения в 16 -х. То есть это и беспилотники, и те же шахеды, это крылатые ракеты, это баллистические, аэробаллистические ракеты. Против этой напасти российской ну, будут использоваться, конечно, системы противовоздушной обороны, то есть определенный пирог, набранный для выполнения этих задач, перехвата в воздухе. Ну и один из механизмов ухода от удара российского такого дальнего, это рассредоточение и постоянное перемещение самолетов. Это тоже возможно именно в таком режиме рассредоточения. этот режим использовался при первом ударе россиян в 22 году, 24 февраля, за несколько десятков минут до удара вся авиация была поднята в воздух, и пока россияне э, бомбили или обстреливали э, уже пустые аэродромы, в это время авиация была в воздухе, рассредотачивалась по аэродромам подскока, по запасным аэродромам, были определенные планы, подготовились, летный состав подготовился, знал как минимум за э, сутки о предстоящем э, ударе, и потому спасли практически все самолеты. Там были несколько вопросов, связанных при перелете с техническими неисправностями по самолетам. Но, тем не менее, все боевые самолеты были спасены от удара. И это как раз вывело и авиацию оставило в боеспособном состоянии. Также будут использоваться, то есть этот режим рассредоточения, в том числе и по аэродромному полю, будет использоваться для защиты на земле. Для, для защиты самолета в воздухе ну во-первых он сам себя может защитить по некоторым позициям а, э, исходя из количества э, самих самолетов и э, режима боевой, э, то есть боевой активности и боевой нагрузки это, этого самолета исходя из там очень много параметров. Они могут использоваться на разных участках, то есть сначала, скорее всего, они будут использоваться как, как только первые самолеты будут заходить, один, два, четыре, там двенадцать, они будут использоваться в качестве носителей противо, противоракет, то есть как пусковые установки изначально. Они могут использовать тоже в зависимости от количества как носители вооружения основного, которые будут, которые могут, можно запускать до проблем, связанных с воздушным, воздушной атакой на эти самолеты. То есть мы можем, допустим, те же ракеты запускать до дальности контакта с российской ПВО или с российскими самолетами. Это раз, то есть просто будут использоваться до рубежей перехвата эти самолеты либо на предельно малых высотах это тоже возможно под лучами локаторов российской ПВО или тогда когда российские самолеты допустим истребители не будут в воздухе есть несколько ракет очень опасных для F-16 одна из них это ракета R-37 200 километровая R-37M это 300 километровая ракета от этих ракет уже погибли несколько наших летчиков царство им небесное мы прекрасно понимаем это опасность для F-16 этих ракет, и есть противодействие, связанное с созданием целой системы обороны самого F-16, включенного в общую систему обороны на наших противовоздушных систем. То есть это работа в паре с Патриотом, ряде с локатором летающим, вот сейчас нам шведы передают локатор, потому у нас будут глаза, которые будут очень далеко видеть, до 300-400 километров, а это значит сможем, по крайней мере, обозначить определенную цель и как-то защитить F-16 в воздухе с помощью того же Патриота. Вот Патриот может перехватить любую практически ракету, которая будет запущена по F-16. То есть механизмы эти есть, летчики о них прекрасно осведомлены, и потому степ бай степ, вот еще раз хочу вернуться к интервью Голубцова, он там четко показал, сначала будем заходить, заползать практически, потом научимся ходить, а потом побежим. То есть вот так вот степ бай степ это будет вот F-16 в строй, постановка в строй, постановка на боевое дежурство и выполнение боевых задач на линии боевого сопротивления. Зрозуміло, тобто, крок за кроком, іншого варіанту нема. Крок за кроком методично впевнено, як вже неодноразово демонстрували Збройні Сили України. Ми вміємо і знаємо, як це робити. Роман Григорович, хотілося б з вами обговорити ще одну важливу тему: поговорити про кориговані авіабомби, ті самі каби, але українського виробництва. От доводилось читати, що росіяни вже визнають небезпеку від цих самих коригованих авіабомб українського виробництва. На думку, Проте багатьох аналітиків, от ці самі каби, вони були б дуже ефективними на початку повномасштабного вторгнення. Мовляв, зараз вже у росіян з'явилися системи ППО, реби, які ну трішечки ефективність українських, українських кабів вони зменшують з іншого боку. Ну е, інформація про те, що росіяни визнають небезпеку від них. Втілю ну вселяє насправді надію. От на вашу думку, авіабомби українського виробництва наскільки вони можуть бути ефективними на полі бою станом на зараз, на червень 2024 року? Вже чи не запізно ну, однозначно в началі було намного проще їх би використовувати, якщо б вони у нас були, так як ПВО противника не було достаточно зата достаточної плотності і можна було найти определенне. направления, где можно было бы подойти, допустим, и с дальности 50-70 километров сбросить эту планирующую авиабомбу, допустим. Но здесь опасность какая? Если это простая авиабомба, просто системами управления, планирующая авиабомба, как большинство, в принципе, планирует, как КАБы российские, допустим, как джедамы у нас есть обвесы, то есть, которые нам передавали, это тоже те же крылышки для э, свободно падающих авиабомб, которые делают их э, планирующими. Э, как э, те же GBU-39, то есть это уже э, промышленная авиабомба, э, планирующая авиабомба с дальностью планирования под 110 километров. Но это все сбрасывается с высот больше, больше 8, больше 10 километров и с около звуковых скоростей. А вот уже подойти на высоте 10 километров к линии боевого соприкосновения очень опасно, так как рубежи перехвата у российской ПВО больше сотни километров. Потому нам просто не дадут подойти на самолетах на данный момент сейчас, пока ПВО российская будет работать. Вот одна из задач, кстати, F-16 ⁇ это уничтожение ПВО противника. Если будет зачищено ПВО с помощью F-16, то тогда смогут наши бомбардировщики подойти на больших высотах и, в принципе, без больших проблем сбросить эти авиабомбы. То есть в этом ключе можно будет их использовать. Есть еще один вариант так называемых планирующих авиабомб. Это авиабомбы с ракетным ускорителем. То есть это практически ракета если так можно сказать, запускаемая с э, авиационного носителя. Вот мы сейчас используем э, такого рода ракету ХАРМ э, французскую. У нее в ХАРМ, извините, ХАМЕР, э, французская ракета, э, она может 20-30 километров с малых, предельно малых высот, будучи запущена за счет ракетного ускорителя, она поднимается э, по, по горке на определенную высоту, дальше раскрывает крылья и э, выполняет уже полет планирование вот на, это, на эту дальность, то есть 20-30 километров. С такой, если у нас такие, допустим, мы это можем тоже делать, нам же никто это не запрещает. То есть мы можем сделать примерно такой же самый, скопипастить у французов такой же самой систему наведения с ракетным ускорителем и получить и такие авиабомбы. Вот они будут очень эффективны даже на первых участках, на еще до завоевания превосходства в воздухе для выполнение боевых задач с предельно малых высот что мы сейчас и делаем вот допустим эту же хаммер мы так же запускаем подходя на предельно малых высотах сейчас ею работают су-25 ребята могут летать в метре над подсолнухами то есть по большому счету под лучами российских Локатор, локаторов и выполнять боевую задачу на глубину в 20-30 километров. То есть, есть такая опция, и если у нас такая получится, то есть, запустится так, такая версия, а можно и ту, и ту делать однозначно, то есть, и ту, и ту сразу запускать, понимая, что обе версии, они будут востребованы когда-то в какое-то время. Роман Григорович, дякую за детальну відповідь. І наступна тема, яку б хотілося б говорити, ви знаєте, сьогодні ви вже під час відповіді на попередні мої питання вже зачпали тему засобів ППО. Дуже це важливо. От буквально кілька новин останніх годин Італія заявила про готовність передати Україні ППО. Сампті. також Німеччина з союзниками передає Україні 100 ракет для систем Петріот. Про це каже Пісторіус, і президент Зеленський заявляє про те, що чекаємо на позитивні рішення про дві-три системи Петріот. Це знову ж таки інформація після того, як Зеленський зустрівся з міністром оборони Німеччини Борисом. Пісторіусом. От якщо мова зараз йде про дві-три системи Петріот, скажіть, будь ласка, от взагалі, чи є якась приблизна хоча б цифра, яка б реально може змінити ситуацію з українською ПВО саме в контексті Петріотів? Я маю на увазі от дві-три системи, вони докорінно змінять ситуацію, чи потрібно більше? Есть определенные процентные, то есть цифры процентов закрытия всей нашей территории. Вот Для того, чтобы закрыть полностью территорию Украины, надо около полусотни, около 50 систем типа Патриота. Для того, чтобы закрыть критические точки, инфраструктурные объекты, газопроводы, генерацию и, естественно... Основные города надо как, как минимум около 25, то есть половину от этих 50, около 25 систем такого уровня. Не только Патриот, это подойдет и СМТ, тот же ХЕДС. ну то есть та, такого, такого плана. А для того, чтобы особо критически, особо критически перекрыть потребности, надо около десятка Патриотов, три у нас есть, надо еще около семи. То есть вот эти цифры 50, 25 и 7 это вот исходя из надобности, причем по по разным по процентам. Две-три системы, которые сейчас будут нам передаваться, ну, не решат вопрос даже особо критических задач. То есть надо в два раза, как в два-три раза больше, это как минимум. Поэтому надо дальше работать с этими вопросами. Есть эти системы, их сотни произведено только в Соединенных Штатах больше полусотни, Европа имеет несколько десятков, Ближний Восток, там тоже там сотни систем есть, та же самая Азия, то есть Япония, Южная Корея, там часть Тайваня, то есть это, это все эти патриоты расположены, не везде они нужны, допустим, тот же Израиль сейчас 8 патриотов снял с боевого дежурства, у них хорошая система ХЕЦ есть, РОУ-3 стрела, Чотири 4, 4 патріоти вообще перевели в складские поміщення пылью припадать. Тобто є есть І тому треба роботи. На ж треба надо дипломатії надо дипломатии ці эти задачи, аташе, щоб продовжувати роботу. Ну і звісно, воєнно-політійському руководство. Роман Григорович. Ну і тепер, звичайно, хочеться поговорити з вами про, про найголовніше це безпосередньо про ситуацію на театрі бойових дій. Давайте поговоримо про ситуацію з населеним пунктом Іванівське, для тих, хто не знає, це село, яке знаходиться зовсім недалеко від часового яру. Ми поговоримо з вами про те, чому воно наскільки стратегічно важливе. Ну з часів яр, в свою чергу, як ви знаєте, населений пункт, який знаходиться недалеко від тимчасово окупованого українського Бахмуту стосовно Іванівського багато інформації сім годин тому. Генштаб заявляє заявив про те, що село Іванівське на Донеччині перебуває під контролем сил оборони. Про це також заявляли українські військові. Російська пропаганда вже пише давно, що цей населений пункт він захоплений. Різні думки, м'яко кажучи, доводиться чекати доволі тривожні від українських воєнкорів. От чи є у вас якась інформація, що зараз відбувається з населеним пунктом Іванівське і. И насколько оно стратегично важное, как для нас, так и для ворога, звісно. Это такой ключ к движению в лобовую сторону Часовьяра. То есть пока mm -hmm. Ивановская под нашим контролем, россияне в лоб не могут штурмовать Часовьяр, даже обходить его очень опасно им, так как могут быть фланговые удары, они это прекрасно понимают. То есть вот Часовьяр такой же ключ к обороне, вернее извините, Ивановская такой же ключ к обороне Часовьяра, как Часовьяр ключ к обороне агломерации дружковка славянской краматорск Ну вот примерно так они вытянуты по, по важности. Потому Ивановская мы удерживаем рубеж. Дело в том, что надо понимать, что военные не всегда определяют, допустим, контроль некоторых населенных пунктов, там, естественно, то есть присутствием там на месте большого количества вооруженных сил. Если контроль населенного пункта ведется и с помощью дальних средств поражения или армейской артиллерии, или определенных механизмов удержания противника, то этот пункт, как населенный пункт как рубеж обороны, он удерживается нашими войсками. Поэтому на данный момент точно на 100% можно сказать, Ивановская как рубеж обороны нашими войсками контролируется. Там есть достаточное количество наших сил для того, чтобы не дать возможности россиянам двинуться дальше в сторону Часовьяра в лоб, то есть лобовой атакой и удерживать фланги тех частей, которые пытаются Часовьяр обойти. То есть эта функция сейчас выполняется, потому как ключ к обороне Часовьяра, он однозначно не потерян. Часть некоторых позиций в самом Ивановском наши войска удерживают, как раз вот для того, чтобы контролировать ситуацию на этом рубеже обороны. Россияне за Ивановское борются несколько месяцев уже, с прошлого года, понимая, что это ключ к обороне в Яр, они туда бросили очень большое количество личного состава, причем переняли, переняли нашу, наш механизм захвата некоторых областей и частей, то есть пошли по высотам, то есть они начали обходить, Ивановская, Ивановская, оно чуть в низине, там рядом господствующие высоты. Вот россияне практически заняли все эти господствующие высоты. Часть россиян в Ивановское зашло. Там, правда, от Ивановска уже ничего не осталось, но, тем не менее, по некоторым позициям они действительно там э, сейчас э, находятся. Потому, с точки зрения контроля рубежа, э, он однозначно за нами. Мы контролируем рубеж обороны э, Ивановская. Ну а россияне могут, в принципе, оттикточить любую локацию, там, там, где они сейчас находятся, и заявить о том, что они Ивановское взяли. Поверьте, если мы потеряем Ивановское, то тогда будет выравнивание линии фронта где-то по уровню того же водовода. Это будет сразу понятно. Карты Deep State это тут же сразу покажут, так как Ивановская, вот этот ключ, как раз еще раз повторюсь, к обороне часовья Роман Григорович, ну ми знаємо чудово, що часів'яр на цьому відтинку фронту це дуже важлива справа. Це м, панівні висоти. Ми, ми це чудово знаємо, чудово розуміємо. Ми знаємо також про два населених пункти: це Кліщівка і Андріївка. Яка зараз там ситуація? От чуть это разные все-таки локати. Часов'яр це сіверніє, а Кліщівка і Андріївка це южніє. в сторону. горловки в сторону Тавельска, потому, допустим, действия россиян южнее Часовьяра. Это попытка обойти его с юга в сторону сразу в сторону, ну, то есть западнее юга, юго-западнее попытаться обойти с одной стороны Часовьяр с юга от а севера обойти тот же Торецк, то есть у россиян еще одна проблема. Торецк это тоже под Горловкой, это тоже господствующая высота. Вот почему россияне на Торецк практически даже не двигаются, даже не пытаются. Прекрасно понимают, что эта господствующая высота не даст россиянам никаких шансов, так сказать, в, любом, в любой лобовой атаке. А Поэтому они пытаются обойти, тут даже больше не Часовьяр, а именно Торецк, окружить его с севера, то есть пройти на Константиновку. Им важно дорога на Константиновку с Бахута, которая идет, и вот вдоль нее попытаться с одной стороны выйти на Константиновку, а с другой стороны окружить Торец. Тоже тяжелая ситуация. Кстати, такая же самая, как и в Ивановском. И Клещеевка, и Андреевка находятся на, в низинах. А россияне пытаются обойти их с высот. То есть пытаются сначала выдавить наши войска по высотам, а дальше как-то контролировать уже низину, Одного и другого населенного пункта. Такая же ситуация сложная, как и в Ивановской. Но контроль там намного удобнее для нас, по крайней мере, потому что там удоб, удобный подход, заход, и подвоз боеприпасов и расположение наших войск. То есть Ивановская в этом смысле чуть сложнее ситуация. Но тем не менее, непростая, и в Клещеевке Андреевке. Удерживаем там ситуацию. Удерживаем Роман Григорович, я вам щиро дякую. Ви знаєте, кажу вам від душі спасибі за те, що знайшли час. І дуже приємно, що у ці складні буремні часи ви дійсно доносите для до нас наших, до наших глядачів перевірену правдиву інформацію. Дякую вам за цей експертний аналіз. Роман Світан, військовий експерт, полковник збройних сил України у відставці.